Всем привет, ребята! Кто вернулся? Правильно, я вернулся. Простите то, что я исчез. У меня не было интернета вообще. Абсолютно. То есть я вообще не мог записывать. И вот сейчас буквально он появился. Я готов записать для вас новый видеоролик. Надеюсь, вы прочитали дисклеймер. Или как там, не помню, куда ударение, но это не важно. В общем, сегодня играем в метель. Начинаем игру. Но, и, к сожалению, я скачал старую версию, я не посмотрел, потому что я ленивый, и мне лень скачивать новую. Но, короче, вот это, спасите Адель, я хотел вот это пройти, потому что мне советовали ее пройти. Но, поскольку я скачал старую версию, она тут еще недоступна. Поэтому погнали играть за Алана. Какой он страшный. Ты не красавец. Вот этот красавец, размытый. Перехитрите маньяка и сбегите из его дома. Погнали! Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Ой, все, мне это не нужно. Так. Заперто. Ага. Отмычка. Я чуть посмотрел игру, то есть... Нужно выбираться отсюда. Короче, здесь надо что-то делать. Я не помню, что. Короче, я понял, здесь... О, можно повеситься? Нет, не надо. Короче, нужно сбежать от маньяка. Ну, это, в принципе, понятно. Вот, походу, через эту дверь. Я не знаю, как ее открыть, конечно. Но, видимо, каким-то образом это нужно нам сделать. В общем, если я, например, сейчас сделаю вот так... О, молоток. Я просто наугад открыл. Можно лампочку разбить? Или календарь? Что можно сделать? Что можно... Ой! Вот. Кто-то ходит. Вот я сейчас честно наугад все это делаю, ребят. Что за... Я понимаете, я просто хожу и тыкаю. Ну ладно, допустим, сделаем так. Ну, для начала покажу вам... О. Что это? Ой, меня страшно, я не хочу это читать. О, ключ. Ключ за стеклом. Нет. Что это за шум? Короче, смотрите, как тут можно сделать. Смотрите. Например... Нужно поскорее вернуться в клетку. Вот сейчас, смотрите, ребят, внимательно. Вы готовы? Давайте. 9, 8, 7. Смотрите, ребят. Ага! Вот. Вы, в принципе, увидели. Ну, а теперь я хочу вам показать другую часть. Нужно выбираться отсюда. Так, ключ опять закрыт. Ой, молоток умер. Черт! Кто это там шумит? Так, теперь все убираем, просто открываем все. И теперь просто идем. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Вот теперь смотрите, ребят, ща. Пока это головокружение вам здесь. Ой, вот, смотрите. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Ну, в общем, я вам все показал. Теперь давайте проходить этот отстой. Я не знаю как, конечно, но, видимо, каким-то надо. Так, веревку, конечно, он не замечает. Ну да. Нет электричества. Ой, надеюсь, этого он не слышит. А что мне нужно сделать? Я не понимаю. Привет. А? Так, погоди-ка. Так, погоди, я что-то не закрыл? Что-то здесь не так. Блин, что-то не так, да?
Эта веревка не могла пасть сама. Да иди ты в жопу, какая веревка, я валю отсюда. Бежим отсюда. А что ты хочешь от меня? Короче, ребят, сейчас начинаем прохождение. Вообще, погнали. Не. Нам капец, конец связи.